мистецтво створювати факти. Ти жартома підпорядковувати собі події людей. Выгода її мета. Интрига, засіб. Перемогти її может тільки порядність. Добрый вечер, уважаемые телезрители, в эфире программа «В деталях» и с вами ведущий Андрей Остров и Игорь Пох. Здравствуйте. Сегодня мы поставим точку, наконец-то, вокруг событий в, в, в областной раде. Вы, кто, за, кто следит за нашими эфирами вы знаете о том, что последние несколько программ мы посвятили тому что разбирали, что же там происходит и главное, какой выход из этой ситуации что нам, что нам нужно делать что нужно сделать, делать депутатам для тех, кто не смотрел обратитесь либо на канал YouTube, либо на нашу группу Facebook вы там посмотрите предыдущие программы сегодня мы хотим поставить завершить, скажем обсуждение этих событий и сегодня у нас Uh, Навірно, гость, який може ответить на всі ці вопроси. Впрочем, ви нього, про гостя, узнаєте із слідчого репортажу. Вікторія Москаленко політик молодий, але вже досвідчений. Народилася в 1979 році. Першого вищого освіту отримала в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. Другу вже в Миколаєві. Фах правознавства. Саме юридичні знання привели Вікторію Вікторівну до профільних фірм авторитет КС та Юг». Патріотично налаштована Вікторія Москаленко захищала в судах інтереси активістів Миколаївського Євромайдану. Зусилля та позиція не залишились непоміченими. Червня 2014 року вона очолила тоді ще жовтневу адміністрацію. До речі, на цій посаді непогано себе проявила. А наприкінці 2015 року увійшла до обласної ради у складі президентської поліцили. І саме її кандидатуру на посаду голови облради підтримали 40 обранців. На відміну від роботи, тепер вже у Вітовському районі в області Вікторія Вікторівна поки не проявила себе яскравим управлінцем. Сподіваємось, все ще попереду. Звісно, якщо якийсь черговий корупційний скандал Знов не підірве область. Як ви вже поняли из сюжета, У нас в гостях сьогодні Вікторія Москаленко. Добрий вечер. Здравствуйте. Доброго вечора. Я так не вы будете не будеся українською. Я буду, я буду намагатися, але не знаю, як це як це гарно вийде. У мене є у мене є така прерогатива спілкуватися російською, але недовго. Я такие ясные, проще с вами русиискую. Если... Дуже завгячненье. <laughs> и начнем мы вот с чего, Виктория. Ну для вас сто процентов не секрет о том о тех событиях, которые произошли в последнее время, начиная еще с со скандального задержания зама главы Ага и, собственно говоря, потом вот эта переписка Федора Барны. То есть события были очень скажем очень динамичные и вызвали разные, разные собственно кривотолки и главное разные реакции разных политиков например э, скажем иван кухта сделал, иван кухтов э, оставил свое главенство в фракции и вышел с фракции насколько мне известно а он у нас был в гостях в прошлой программе вы уже конечно же его смотрели я просто уверен в этом э, его позицию да, и в общем, у, меня, у, меня, у меня вопрос, э, вот какой вопрос, какова ваша вообще реакция, как вы оцениваете все эти события, которые произошли вокруг э, ОГА и облсовета? Добрый вечер. Действительно, во-первых, спасибо за презентацию мою. Могу сказать, что на самом деле вы показали, наверное, те основные, основные события и основные мои действия, которыми я занималась на протяжении двух лет в госслужбе, потому что на самом деле для меня вообще государственная служба и все, что связано с носителем власти, для меня это новое всегда было и, можно сказать, нелюбимое занятие, за все мои годы, за всю мою сознательную жизнь, скажем так. Поэтому я всегда работала в частной структуре и идя во власть, всегда, ну, скажем, негативно относилась к этому походу своему, может быть где-то чувствуя, что или же, скажем так, не всегда будет по силам бороться с таким словом как политика, да, там и все, что происходит из политики или же действительно всегда хочешь браться за то, что у тебя получится, да, ну, то есть как бы в силу своего характера. Касательно последних событий, честно эм, хочу сказать, что, конечно же, мне неприятно то, что происходило на протяжении месяца. Сегодня, можно сказать, по сути, прошел месяц с тех событий, которые происходили сначала в областной администрации, и также был совет там связан, потом после этого, после сессии был совет, который, в общем-то, проходила нормально, в конце сессии появился вот этот вот резонансный выход Федора Барны и переписка, с, о которой мы скажем более детально позже. Я хочу сказать, что, во-первых, хочу извиниться перед громадой Николаева, перед всеми людьми, перед всеми выборцами, которые действительно в связи с подачей своего рода тоже такими событиями. Я прокомментирую в дальнейшем, что я имею в виду, что действительно наверное, разочарование есть, есть определенный негатив, можно сказать, масса негатива. И, конечно же, этот месяц был в такой стрессовой ситуации, потому что негативная ситуация, и то, что было ранее сделано позитивно, к сожалению, такими событиями раз-два, ну, может стираться. Поэтому для меня это, скажем так, неприятно было. В то же время я для себя для себя и на сегодняшний день заявляю о том, что все то, что происходило, имеет свою оценку. Оценка должна предоставляться не только, органам, не только СМИ, интернет-изданиями, а также компетентными органами и общественностью. Поэтому всегда есть такая китайская мудрость. Если хочешь принимать решение, выслушай две стороны. К сожалению, не все слушали две стороны, поэтому сегодня я здесь для того, чтобы... Вот как раз мы, собственно говоря, по этому поводу вас и пригласили, чтобы выслушать вторую сторону. Да, то есть первое, что я хотела бы сказать, конечно же, извиниться за то, что происходило. Наверное, какой-то был, знаете, стечение негативных обстоятельств, да, и не имея, по сути, никакого отношения к задержанию первого зама главы ОГА, получилось, что все потом перешло на законодательный орган местного самоуправления. И после переда президента начала ситуация выравниваться, однако в СМИ в некоторых продолжалось такой же негатив, который, ну, скажем, шел каким-то снежным комом. Спасибо. А, тут у меня есть два две ремарочки небольших. Вы говорите о том, что а, это неудачное стечение обстоятельств. А, не кажется ли вам, что это определенный а, системный гнойник, или все же все же это исключение из правил, нежели правила? Смотрите, события. если касательно, э, ну вообще на самом деле, если говорить вообще о системе, э, э, которая сегодня э, Сложно в государстве, это система управления какими-либо процессами, влияющими на жизнь граждан, то есть э, э, наличие органа э, областного совета и органа государственной администрации. На самом деле сегодня до такой степени коллизия в этих отношениях, да, что действительно, если говорить вообще о глобальной системе, почему так происходит, то, конечно же, эм, Сегодня, во-первых, ручное управление всеми процессами государственными происходит. Это нужно констатировать факт. Я говорю это в открытую, и я не боюсь этого говорить, потому что я была в государственной службе как представитель президента, и сегодня я глава облсовета также от президентской партии. И при этом, при всем, мы настроены на то, чтобы позитивный имидж все-таки оставался, остался, и он возобновился. Да? Касательно гнойника вы имеете в виду в облсовете? Я имею в виду, вот смотрите, коррупцион, был коррупционный скандал, да, связанный с, реальным, с, с реальными какими-то события. с, с событиями. Событиями, ну, но я не, не событиями имею в виду, был реальный скандал, связанный с карьерами. То есть вопрос, вот смотрите, вопрос тут такой стоит. Это системно, системно так решаются вопросы с карьерами, что там собираются какие-то голоса, какие-то деньги передаются. Ну, по крайней мере, мы сейчас э, говорим о том, что вот как раз помощника вашего помощника. Да, вот того, как по вашим словам, которого порекомендовал вам Михаил Соколов, его уличили ну, с деньгами, да, с погоней с деньгами, и э, водителя Романчука, да, задержали. То есть это системно, как вы считаете, это системная такая решаловла такое или все-таки это случай, который вопиющий? Я считаю, что в данном, если говорить о данном составе обсуждения, это вопиющий случай. То есть до этого таких не было? Таких не было то истории. есть я говорю сегодня о тех действиях, которые затронули нашу декаду. Да? То угу. есть, я заявила на сегодняшний день о том, что будет создана рабочая группа по проверке всех ранее выданных разрешений. Я уже проанализировала их, их выдано более чем за 30 этих разрешений. В декаде в нашей, если говорить с 3 декабря мы приступили к работе, я была избрана, то это у нас первый карьер, который также это пивденная карьера в Вознесенске, где я сегодня была на выезде для того, чтобы проверить ситуацию лично. Да, и это тот, который, карьер, скажем так, на котором был Взят, хотя не был он взят с поличным, Романчук на этой взятке, брали взятку якобы его помощники. То есть это, можно сказать, второй, второй случай. Да? Но mm -hmm. я хотела бы вам сказать основные аспекты, которые для меня важны. Что в пятницу, в момент задержания Романчука, в 17.00 я покинула здание облсовета и поехала там по своим личным вопросам. Значит, после этого я увидела множество звонков от всех депутатов. Первый там звонил и Федор Петрович Барна, потому что он почему-то проезжал мимо и видел ситуацию, как задерживали, да. Вот. И по странному стечению. В этот же день я приехала на обыск по абсолютно спокойно приехала на обыск облсовет, потому что была ухвала Приморского районного суда об обыске примещений по Адмиральска 22. Я могу сказать, что даже я поехала на ужин на встречу, после этого мне позвонили, говорят, пожалуйста, или мы проводим обыск без вас, или же вы подъедете в ваше присутствие. Но так как я имею э, стаж работы адвоката-юриста, я говорю, конечно же, я хочу поприсутствовать, потому что... По ну, избежание разных ну, нюансов. Как бы избежание угу. нюансов, и тем более я знаю процедуру и акты описи, и все, даже можно сказать, здесь мы следствию, ну, тем, кто проводил обыск, мы помогли, мы выдали документы спорной фирмы. И, в общем-то, на этом и закончился обыск, если говорить об облсовете. Угу. Потому что был обыск проведен в кабинете первого зама, э, но их больше интересовал пакет документов, который был на тот момент в облсовете. Угу. Так вот, я что хочу сказать. Ну, предмет ос... имеется в виду, да, предмет самого. Да, вида. основное угу. я хотела бы сказать, что этот проект решения даже не выносился еще на президию. Угу. Для меня вообще было на самом деле непонятным, если 3 червня происходит задержание, а проект решения даже не сформирован в президию. То есть о том, что этот вопрос будет вынесен на сессию, не было никаким образом понятно на момент задержания с взяткой. Спасибо. Да, мы говорили уже в своих программах. В одной из первых программ, посвященной этой тематике, мы говорили, что очень, очень сильно притянуты за уши ряд, ряд фактов, которые сбиты в кучу относительно того же задержания Романчука, главное его участие. А, насколько я помню, по-моему, Максим Невенчинов заявил о том, что в лучшем случае Романчук может быть мошенником, который обманул людей, взявшись решить этот вопрос, но физически у него как, -то, как таковых рычагов для решения таких вопросов нет. Хорошо. Давайте мы очень хотелось бы ваши комментарии, но ну, вы их давали уже, но ну, и все же, если можно коротко, вот по поводу помощника, который оказался замешан в этом скандале. Как, как так он к вам попал, и вы заявили о том, что вы даже телефона его не знаете? Как так могло быть? Ну, смотрите, на самом деле я слышала уже несколько позиций касательно помощника. Помощник, значит, есть патронатная служба главы облсовета. В патронатной службе на сегодняшний день находится 4 штатных единицы. То есть, как бы что ни говорили, человек проживает в городе Днепропетровске, поэтому действительно этот человек был порекомендован моим первым замом в качестве того, что, конечно же, он оформлен как мой радный головы областного совета. На сегодняшний день у меня есть еще радники в составе этой патронатной службы, которые, скажем так, по своим функциональным обязанностям. обязанностям Выполняют советы, то есть дают советы, представления, где-то представляют главу обл. облсовета, то есть по сути это даже не державная служба, это патронатная служба, которая обеспечивает работу главы облсовета. Да? Вам, вам, э, вам Михаил Соколов рекомендовал этого человека, да? Вот да, конечно, сказали. конечно. Просто он в нашей передаче он заявил о том, что он не имеет отношения, и что человек прошел по конкурсу. Это в одной из наших программ он, он заявил об этом. У нас он был во второй программе из, из этой серии. Ну, вот видите, Хорошо. это подтверждает а, о том, что я вашей передачи, к сожалению, не смотрела, поэтому на самом деле, ну, вот говорю... очень прекрасно, зато наши зрители нас смотрят, да. и я уверен, Ну да, я извиняюсь, конечно, я не того, что... Все отлично, мы очень благодарны, в самом деле, вам за откровенность, потому что очень многие политики... Как, как за лоштунками говорят одно, а в другое. Ну, на самом другого. деле, да, вот понимаете, нормальный пришел мужчина. Действительно, у него опыт работы есть, да, но на самом деле человек проживает в городе Днепропетровске, Был, насколько я понимаю по его биографии, когда я подписала документы, он был э, главой администрации. То есть опыт есть работы. Вот, поэтому говорить о том, что на тот момент ты же не можешь разбираться в человеке, насколько он подведет, не подведет. То есть он работал в определенных направлениях. Э, сопровождал, так как мы взяли на себя функцию возобновить аэропорт, это отдельная тема, она очень сложная, довольно-таки массивная и много различных тоже мнений есть. То есть он сопровождал рабочую группу, которые, когда мы взяли за этот вопрос, Романчук, Николай Палыч, мы тогда, кстати, с ним были в небольшом конфликте, потому что он сделал красивый такой шаг и сказал, о, вот, Виктория Виктор Ректор, ну раз вы хотите заниматься этим аэропортом, тогда вы станете головой комиссии по аэропорту. Хотя на самом деле орган управления администрация. Поэтому юридические моменты, юридические споры всегда присутствовали даже у меня с администрацией, скажем так. И я, в общем, это не скрывала, и я не говорю о том, что сейчас, вот, к сожалению, Романчук нет. Знали об этом все, просто ну, издание в администрацию, что постоянно у нас был какой-то, скажем так, ну, я не хочу называть это конфликтом, это рабочая обстановка, рабочая обстановка между но АГА и Обосоветом. Да. Просто были такие моменты, когда Вадим Иванович Мереков написал заявление по собственному, и некоторые народные депутаты ко мне подходили и говорили, вот Виктория Викторовна, вы не удержитесь в кресле, потому что вам нужно было мочить Мерикова. Некоторые это кто? Вот, поэтому для меня как бы стало очень, ну, такое, я говорю, а почему? Вот, потому что ну, вы неправильную политику заняли, нужно было просто мочить Мерикова. Я говорю, а подождите, а как? Ну, это же я представитель, догадываюсь, что это за... за, за это же представители друга. президента, ребята, говорю, ну, я вам говорю, да, откровенно, у нас были разные позиции, но э, есть же работа для блага людей. Ну, понимаете, как бы это уже никого не интересует. Мы говорим сегодня только о Креслях. людях. О людях и кресле. Есть такое высказывание, что... Конечно, я не хочу относить себя там к великим умам. Знаете, говорят, великие умы обсуждают идеи, средние события, мелкие людей. Угу. То есть, ну, вот это мне высказывается очень хороший, нравится. Ну, хороший, хороший намек был, да. да. Игорь, прошел. Да. А, Виктория, вот у меня вопрос связанный с людьми возле областной администрации. Угу. Вот, через призму стояния вот этих людей, которые. Группы, группы общественников, которая называет себя Николаев СОС. У нас была Ольга Вербицкая в гостях на, в одной из программ, на прошлой программе. Прошлой программе. Да. И я ей задал один вопрос, который, ответ на который я хочу услышать и от вас лично. Потому что этот вопрос касается ответственности. К Ольге Вербицкой он звучал следующим образом. Вы стоите, вы треб... у вас есть требования определенные. Вы требуете там то-то, там, то-то, то-то, плюс замены некоторых должностных лиц, ну, скажем, высоких, да, то есть они требовали замены прокурора, начальника полиции, губернатора и так далее. По какому-то, я не знаю, по какому-то наитию они считают, что прокуроры и начальника полиции сняли из-за из того, что они это требуют. Но это их проблемы и их мнение. Я не об этом. Так вот, я задавал вопрос. Хорошо, случится, так, что э, в, э, зайдут во власть люди, которые, которых вы поддерживаете, общественники, да, и вы расходитесь. И вдруг эти люди, один, два, три, неважно сколько их будет, да, не, э, в какой-то момент перестанут соответствовать тем требованиям высоким, которые Или будет на них разлагали. Да. Будет какой-нибудь залет. залет. Кто возьмет ответственность? Вы, вы сегодня есть, а завтра у вас нет. Так вот, э, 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 я хочу через призму вот этих, как бы, стояния этих людей, да, и их требований спросить у вас. Вот вы, э, как глава областного совета, чувствуете ответственность за, даже не за людей, а за, э, ну, не за людей, погрязших в этих, в этих скандалах, да, а за сам процесс, процесс за то, что, за то, что происходит. И в чем она выражается, эта ответственность? Я объясню, почему я это спрашиваю. Потому что э, те же СМИ, интернет-сми, да, они давали в какой-то момент два противоположных ваших мнения, я помню, даже где-то там, то выдержки, то есть вначале вы как бы говорили, что вы не держитесь за кресло, а потом, что я не намерена его, его покидать. Вот я хочу услышать от вас ответ на это. Смотрите, эта позиция моя была обоснована абсолютным законодательством, да, то есть я сказала о том, что есть вопрос о недоверии каким-либо людям, да, и правильно, СМИ, они как раз и поставили такой вопрос о том, что я могу в виду, что добровольно я э, добровольно могу уйти по состоянию здоровья или просто покинуть кресло и сказать «увольте меня». Да? При этом я подаю заявление про пропынение полноважений и сессия голосует. Значит, я сказала о том, что добровольно я не буду подавать такое заявление, и слава Богу, пока по состоянию здоровья, потому что я в своих действиях не вижу ни коррупционной составляющей ни какой-либо порочащей. но при этом я беру на себя ответственность и извинилась перед громадой и перед депутатским корпусом, что действительно нужно наладить все-таки взаимодействие между фракциями и вот эти два коррупционных таких крупных скандала я во-первых хочу, чтобы оценку мы дождались от правоохранительных органов. Потому что это само собой, и когда безусловно. мне говорили о том, что вы готовы уйти, Виктория Викторовна, в отставку, ну, скажем так, очень даже настаивали на этом. Я сказала, это же европейская практика. Но если говорить о европейской практике, то тогда хочу обратить внимание: уходят те, касательно кого есть действия. То есть, если, к примеру, премьер-министр Италии, именно он увлечен в каком-либо скандале, он уходит в отставку или на время следствия. Для того, чтобы, дабы ему не мешать. Это такая процедура. Кроме того, почему уходят европейские политики? Потому что там совсем иной уровень законодательного и правоохранительной системы. Потому что этот политик прекрасно знает, что, уважаемый, или ты уйдешь, или тебя все равно посадят. Вы понимаете? Поэтому ну, насколько я... я понимаю, из вашего ответа вы э, вот именно вот эту вот политическую ответственность как раз и не чувствуете. То Нет, есть почему? Вы чувствуете Я чувствую политическую раз, ответственность раз вы за, не... за тех, кто представляет партию БПП. Так. А есть, в чем она заключается? Посмотрите, будут определенные действия. На сегодняшний день то, что было изначально сделано в эмоциональном аспекте, да, сделано было неправильно. Поэтому действия будут от меня определенные, решительные. Будет созвана позачерговая сессия, и там вы увидите определенные действия как главы совета. С я, буду, да. я буду ставить некоторые вопросы на повестку дня, но при этом я же посмотрю тогда реакцию, как вы говорите, всех, кто заявлял об этом, угу. как они будут голосовать о тех или иных э, действиях, которые будут направлены на э, своего рода для того, чтобы конфликты более устранить и э, придать это все-таки политическому очищению. Да? Uh -huh. Вот okay. о политическом очищении. Вот я хочу один небольшой, одну небольшую выдержку из нашей программы попросить режиссера поставить. Будьте добры. Еще раз хочу, чтобы у вас было четкое понимание. Я являюсь депутатом областного совета. Да, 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 мы понимаем. Значит, это важный момент. Я хочу сказать, что я много был не согласен с некоторыми действиями наших, скажем так, моими бывшими коллегами, когда я еще был во фракции оппозиционного блока, потому что был слив очень многим, многим Игорь Дятлов рассылал смс -ки, голосовать за Викторию Москаленко на главу облсовета, когда я свою кандидатуру. Поэтому там был однозначный слив. Вот э, депутат областного совета Максим Невенчин, который такой оппозиционер, что его из оппозиции ну, выгнали или сам ушел за оппозиционный взгляд, вот ну, такой, такой вот коллапс получился, да, он заявил о том, что а, за, вас собирал, а, за вас собирали а, голоса, а, в том числе и оппозиционный блок. При этом, хотя вроде как представитель на тот момент Максим Невенчин оппозиционного блока был тоже вашим конкурентом на этот пост. Как вы можете это прокомментировать? Смотрите, это заявление Максима Невенчина, правильно? Но вы, его, вы его можете либо подтвердить, либо опровергнуть, либо не знать. Я, ну, скажем так, вообще не верю словам, я верю действиям. Меня выбрали тайным голосованием. Вошли ли туда голоса оппозиционного блока, мне до сегодняшнего дня, честно, неизвестно. Хотя, когда они говорят о том, что мы же вас поддержали, они говорят, да, мы вас поддержали. А каким количеством голосов, мне до сих пор неизвестно. Поэтому об этих смсках... И он тот момент представляла программу как будущая глава облсовета, как кандидат. Поэтому мне ничего не известно. Я знаю, неоднократно, кстати, заявляла об этом, также о определенном давлении. Но я не могу это. Ну, то есть я не могу это подтвердить, потому что я действительно не знаю, были ли такие смс-ки депутатам от депутатам по блок. Ну хорошо, но, ну, кстати, говорить, если уже мы о СМИ заговорили, интернет СМИ, в, част в частности, там была очень интересная статья на преступности НЭТ, насколько я помню, где галочки все были определенным образом помечены при голосовании, и даже там была расшифровка, кто за что проголосовал. Ну, это останется уже за кадрами, у нас и осталось и буквально... Умовно позначка, согласно закону, на позначка, и галочка может быть в виде Птички, крестика и нолика. То есть, по сути, я давала комментарий, кстати, по этому поводу: что если фракция решила как-то себя проконтролировать, да, фракция. Uh -huh. Я так понимаю, что это были во фракции? Умовна позначка, которая, наверное, ну, она не запрещена законом. Поэтому сегодня никто не ставит под сомнение. Выбор, тайное голосование, умовно позначка. соблюдена процедура. Понятно. Ну, вы как юрист, наверное, лучше всего понимаете, что закон, как дышло, куда повернешь, так и вышло. Ну, хорошо, давайте э, в финале. Вот у нас буквально одна минута программы осталась. И я бы хотел, мы всегда мы все цикл программ завершали следующим вопросом. Что же делать? Какой вы видите выход из создавшейся ситуации? Либо это распуск, либо это наказание конкретных депутатов, либо, ну, в общем, ваш вариант. Значит, ну, я, мое мнение, что это однозначно не может быть роспуск, потому что есть процедура избирания депутатов. И сегодня нужно признать ошибки, нужно э, сказать, что я сказала, что в некоторых аспектах я не проконтролировала, э, я была не права. Но при этом уметь признать ошибки идти дальше и самое главное работать все-таки больше на развитие области, развитие программ, развитие всем тем, чем мы сегодня занимаемся. То есть сегодня, знаете. Как-то больше политики стало в органе местного самоуправления, чем самого местного самоуправления. Да? Эти аспекты есть, конечно, мы это признаем, и я сегодня сказала вам открыто, что будут определенные действия, которые направлены будут на устранение и восстановление баланса сил в облсовете. Спасибо большое. Спасибо, Виктория, за то, что вы были с нами откровенно. Очень, действительно очень приятно, когда политики говорят так, как есть, а не пытаются юлить. Хоть мы перед программой говорили с вами о том, что мы не дадим вам все лить, но вы были да, настолько ну, откровенны, что, собственно говоря, как получается? Да, ну, такой прекрасно. Спасибо вам Спасибо большое. Вам, Спасибо да. большое за то, что пришли. Я для наших зрителей хочу напомнить, что вы смотрели программу в деталях. Смотрите на следующую пятницу. Этой программой мы закрываем цикл программ, посвященных событиям в области. Совете и в ОГА, и, собственно говоря, пишите нам свои вопросы, пишите нам свои комментарии под под видео в, в группе Facebook или в личных сообщениях, как вам будет это удобно. И мы э, непременно все важные темы будем с вами проговаривать. Спасибо вам, Виктория, за то, что пришли и были с нами очень откровенно. С вами был Андрей Остров и Игорь Пох. И у нас в гостях была Виктория Москаленко. До свидания. Да.